А вот так выглядит мой обед. Получается супчик прозагрел очень вкусный. Вот тут гречечку я сварил. Курица с курицовыми с овощами. Немножко еще редисточки. 845 калорий там показывает. Ну, вот все я там посчитал, все вбил. И буду теперь, видите, а на этих, на этих весах все я теперь взвешиваю себе. Как бы все там калории, все, все эти продукты, которые я ем. И худею, как бы. И вот уже получается, если честно, вот с начала похудения я уже как бы там почти 4 килограмма я сбросил за неделю. Но у меня как бы есть, что сбрасывать. Начиналось с 20, короче, то есть как бы так, если по-нормальному. По то вот, вот такая история. И пойду потом тоже после обеда отправлять ваши посылочки в офис. В Киеве на Симона Петлюра, 28 мы находимся. Мы работаем тоже до 6 сегодня. Сегодня среда у нас. Мы принимаем, э, ну, как обычно, до 6. Также так в Днепре, в Харькове, в Одессе и Киев, в Киеве. Да, то есть, когда... Поэтому обращайтесь, э, пишите и... И отправим вам вашу посылочку в том числе.